Аиме Хабаяши и Детского симфонического оркестра города Токио. Добрый день, уважаемые дамы и господа. Мы открываем первый крымский республиканский конкурс юных пианистов имени Фредерика Шопена. Музыка не имеет отечества, ее отечество — Вселенная. Эти замечательные слова принадлежат польскому гению Фредерику Шопену. В 2010 году мир отпраздновал 200 со дня рождения композитора. Никогда, ни до, ни после Шопена... республики Крым Аллы Соколовой. Началом большого творческого пути наших детей. Сегодняшний конкурс, на удивление, очень так легко воспринимается, потому что и произведение самого автора, и отношение к нему всей публики, и не только у нас, но и за рубежом, всегда было очень высоким. Поздравляю, культуры. Поздравляю всех участников сегодняшнего с открытием конкурса Шопена открывается новая возможность для детей показать себя, проявить свой талант и быть по достоинству оценки. успехов творческих и больших побед. Дорогие участники конкурса, уважаемые преподаватели, родители, все, кто любит музыку Шопена, я хочу прежде всего поздравить вас с праздником музыки Шопена. Это очень серьезное событие. Конкурс. Это, это Библия для музыкантов. Тот, кто знает, творчество Шопена, тот практически знает все, как бы создает. что этот конкурс не будет однодневным, он будет иметь продолжение. Начало всегда трудное, возникает масса вопросов, которые нужно решить. Но дальше следующий конкурс проводится с этой легче И удобнее, во-первых, уже о нем знают, отношение к нему меняется средств средствах массовой информации, у музыкантов, самое главное, преподавателей, да вообще у культурной публики. Это, это, это очень важно. И второе, уже к нему начинается уже себе готовиться. Да, в, в этом году, конечно, мало времени подготовку было. Это, это, это наш минус. Но по объективной причине, о чем я уже говорил, я думаю, что музыка Шопена всегда будет волновать, она бессмертна. И поэтому, думаю, что всегда будет это актуально. Всегда будет желающий играть эту, эту замечательную музыку. Александр, скажите, пожалуйста, как вы думаете, станет этот конкурс традиционным, ежегодным для того, чтобы как-то объединить и школы музыкальные, и детей вокруг этого конкурса? Я, по сути на это надеюсь, потому что в этом году у нас собрались не все желающие, некоторые просто не успели подготовиться к нему качественно и не сказали, что плохо выступать они не хотят. А, а, а хорошо ничего пока не готово. Мало времени для подготовки было. Это действительно объективная с, э, причина. Поэтому на следующий год у нас будет больше количества участников из того же коры, нашей республики Крым. Дальше мы посмотрим, как соответствует. Я надеюсь, будет, будет ежегодный конкурс. И желающие всегда, всегда надо. Тем более, если буду иметь заранее условия проведения этого конкурса. Спасибо вам большое.